Моя філософія життя це постійний рух, а це розвиток. І от мені навчання дасть певні інструменти для того, щоб рухатися далі розвиватися. Моє очікування таке, що виходячи отсюда, я буду бачити все не з одного угла і навіть не в одному кубі, а вийдя з цього куба і посмотрети на нього в цілому. Я уважаю, что тут КМБС может просто занять одно думсю, потому что эта атмосфера, которая создана в этой школе, она действительно справляется с углубительным развитием. Я чувствую, что есть какой-то внутренний внутренний предел развития на основе того опыта и тех знаний, которыми я обладаю, и в подобные штуки нужны, чтобы структурно себя перестроить и иметь возможность развиваться дальше. Здесь я хочу не просто сделать какую-то систематизацию своих знаний. Я хочу преломить свое сознание по-другому вещи посмотреть, совершенно по-другому. Потому что какие-то знания у меня уже есть, опыт уже накоплен. И, в принципе, для себя я их уже систематизировала каким-то образом. Мне нужно другое, мне нужны перемены кардинальной моей жизни. Вот поэтому мы